Здравствуйте, как сделать вот такой вот кошелек оригами с бумаги? Вот здесь денежки, а тут вот копеечки. Приступим, мы сделаем это. Нам надо согнуть вот так вот, чтобы его получить. Потом его надо вот так вот на всех сторонах посхивать. Ну и вот тоже сбоку все. Теперь нам надо сделать так вот. Потом вот так вот. Она и тут такая сама. Все, кошелечек готов. Здесь все два отделения. Здесь теперь все два отделения. Вот я вот так лучше сделаю. Лучше вот так. Ну все, кошелечек готов. Можете у себя тоже так сделать, если у вас кошелечка нет. Все, кошелек. Можно в кошелек положить кошелек. Все, до свидания.